Это 10 минут о важном и я, Катерина Перова. В эту субботу Ставрополь отмечает День города. 237 лет со дня образования. Для руководства города это своеобразный рубеж для подведения итогов. Что сделано в краевом центре и какие проблемы остаются, узнаем прямо сейчас. У нас в гостях вновь глава администрации Ставрополя Андрей Джадоев. Андрей Хасанович, добрый вечер. Здравствуйте. Андрей Хасанович, лозунг этого праздника – Ставрополь – город счастливых людей. Вот Что вы, как руководитель, вкладываете в это понятие? Ну, сам Лозунг он появился как бы не от меня, да, но хотя я приветствую, мне очень нравится девиз дня города. У нас был интернет опрос жителей города Ставрополя, где на выбор предложили достаточно много вариантов. Но почему-то жителям запомнился тот момент, о котором мы уже говорили, что город Ставрополь стал в этом году в рейтинге индекса счастья третьим. В России. Это ну, что значит, что решены все проблемы, или люди не обращают на них, живут, в общем-то, или стали позитивней. Ну, вот вы как себе объясняете это? Счастье каждый человек воспринимает по-своему. Да? Кто-то счастлив в семье, кто-то в работе. Но на самом деле компонентов это очень много. То есть счастье, наверное, это когда все-таки над имеющимися проблемами от них никогда не уйдешь. Все-таки превалирует позитивное чувство. Это уверенность в сегодняшнем дне и вера в завтрашний день. Мне кажется, что сегодня в городе именно такая ситуация, о чем, в общем-то, свидетельствует и то, что в этом году у нас школьные детворы добавилось больше почти на 2000. Одних первоклашек у нас в этом году пошло в школы почти почти на 500 человек больше То есть город растет, город развивается, когда э, вот существуют такие вот моменты, ну наверное, это и говорит о том, что люди себя, может быть, чувствуют не так счастливо, как уверенно, да? Но это один комфортно, там, да? Да, комфортно. Это одна, наверное, из родновидностей э, действительно комфортного мироощущения. Ну вот основными успехами, а, может быть, за прошедший год вы бы что назвали? Вы знаете, громко звучит, но это действительно правда. Наверное, этот год для истории города он станет особенным. Да? То есть он действительно войдет Почему? в историю. Потому что город стал первым в России. Это действительно так. Речь идет. Не Самым о, не благоустроенным. О, да, не о мелких городах, а речь идет о краевых областных. В центрах мы стали первыми в России, такого не было никогда. То есть руководители приходят и уходят, а вот эта веха для города Ставрополя, она действительно будет вписана в историю. Я прекрасно понимаю, что, наверное, не все ямы у нас там заделаны, не все заборы там покрашены. Задач проблем много, но этот этап город пережил, мы сделали шаг вперед. С одной стороны, ведь это, если говорить первое место, да, это не, не там заслуга конкретно там, там Джадоева, там Иванова там или Петрова, это заслуга всех горожан. И каждый из горожан, вот, который только что родился, хотя он, может быть, не до конца все а, понимает, но я думаю, что понятное чувство от его мамы вместе с материнским а, молоком придут, каждый горожанин имеет право гордиться. То есть раньше Ставрополь как-то у нас тоже звучал там, и на российском э, уровне. Но, к сожалению, не всегда это были там, положительные моменты. Как правило, как раз таки все это было наоборот. А сегодня мы выглядим на федеральном уровне так. Мы самые лучшие в России. Может быть, где-то может быть где-то авансом, да, но, по крайней мере, дает такой хороший стимул нам двигаться вперед. Э Строить больше речь не о жилье. Идет, речь идет, наверное, о скверах, о фонтанах, о элементах, о бульварах, благоустройствах то, чего сегодня по-прежнему пока не хватает. Это то, чего предстоит делать нам в будущем. Строить школы, строить детские сады, строить дворцы. Опять это не громкие слова, то есть это уже реальное понятие. То есть в этом году начинается строительство школы в 24-м квартале. Это люди ждут. И вот в юго-западном районе люди ждут тоже дворец культуры. Будет, будет там там будет две школы, и одна в 530-м квартале, также строительство начнется. В этом, школы а, вы имеете школы, в виду а да. дворец культуры вот спрашивают нет там вот знаете как в центре вот этой площадки где бы концертные где бы могли бы проводить тоже торжества вот в северо-западном все-таки это вот как-то площадь 200-летия вот, здесь тоже есть на у нас самом центре. деле наверное вот название дворец культуры это то что пришло к нам из прошлого из прошлого, из прошлого да? Если разложить это по составляющим, то есть, по сути дела, это площадка, да, скорее всего, молодежь эти вопросы задают. Да? Ну, наверняка, да. Я вот обращаюсь к социальным Если... сетям, потому что ну, нет возможности выйти, скажем так, и опросить весь народ. А все-таки вот я попросила, говоря о том, что вы э, придете к нам в программу, обратилась, э, скажем, к своим э, друзьям в социальной сети. Вот такой вопрос поступил. Спрашивают об этом. Хороший вопрос. Вот говоря о дворце, о доме э, культуры. Хочу нас всех вернуть к событиям буквально трехнедельной, может быть, месячной давности, когда был заложен в юго-западном микрорайоне камень. Будущее основание будущего дворца спорта громадного, который расположится на 30 гектарах. И там вот как сегодня это обсуждается, идет обсуждение, каким должен выглядеть этот проект. Недавно мой первый заместитель вернулся из Санкт-Петербурга, где уже конкретно обсуждаются все эти позиции. Предполагается возможность трансформации одного из спортивных залов в зал для проведения концертов и подобных мероприятий. Да, и зал этот будет приличным, с большим количеством мест. То есть я думаю, что э, вот это вот желание, оно сбудется. Однако вот не только культура интересует э, ставропольцев. Все-таки я опять да, как бы обращаюсь к социальным сетям. Все-таки я считаю, это какое-то некое отражение действительности. Одно дело, вот у вас представление о жизни города, у меня. Другое дело, вот реальные вопросы, реальные отзывы. А первый вопрос, я не знаю, он, наверное, набрал больше всех лайков, как говорят на этом языке. Когда же Кулакова доделают? Когда доделают въезд в город в северо-западном районе? Почему вообще такая ситуация произошла? Вы же, Андрей Хасанович, не так давно были у меня в программе и с уверенностью мне говорили, что 1 сентября это будет дорога открыта. Ну, 1 сентября мы открыли часть дорог уже, так сказать, в асфальтовом исполнении. Ну, знаете, вот я бы сейчас хотел там отбросить кто что говорил и так далее. Давайте мы немножко протрезвеем в этом плане все Не хочу раскладывать эту ситуацию. Я скажу о неком правиле, которое, наверное, должно действовать. Пусть это будет чуть медленнее, но на дольше. Вы знаете, не хотелось бы вот в этой гонке потерять качество, да, то есть постелить асфальт в луже там, или в мочеки и завтра мы с вами получим ту же соцсети через год да, когда поползет дорога ну, наверное такую реакцию которую мы не сможем с вами не объяснить не оправдаться и так далее Да, действительно надо потерпеть работы они начаты в начале этого года по контракту должны быть закончены в конце года если я не ошибаюсь, это конец ноября. Поэтому хочет подрядчик, не хочет, он обязан выполнить существующий контракт, либо в противном случае будут применены штрафные санкции, которые, ну, наверное, мало кому понравятся. Что еще волнует жителей Ставрополя и как видят разрешение этих проблем власти города, узнаем завтра. Продолжение программы смотрите сразу после выпуска новостей. Увидимся.